Приветствую вас, друзья! Хотел вам снять небольшую зарисовочку про штормовой, наверное, ветер в Калифорнии. Ну как штормовой? Он обычный, он уже 3 дня у нас идет. Сегодня у нас 24 февраля 2021 года. На улице плюс 19. Вот сейчас 4 часа дня у нас. Небо ясное. Вот было у нас 23 градуса, а сейчас 19. И вот такой ветер. Смотрите, как пальмы качаются. Мы вот переехали на 1-й этаж от жары, и у нас все дерево облетело. Это вот наш балкон на 1-м этаже. И все дерево облетело. Но сейчас февраль все-таки. Я надеюсь, что оно расцветет еще летом. И у нас будет небольшой тенек. А сейчас вот на балконе, если выходить, там все равно солнце светит. Но ветер, как вы видите, достаточно сильный. Но небо ясное, солнце вот светит. Но деревья так шатаются. Дети куртки одели, а так в майках бегали. Вот аппарат стоит у соседа у нашего. Вот такой. Сорвало чехол у него. Ну вот такая зарисовочка коротенькая хотел вам снять. Показать, как качаются пальмы. Они высокие. Говорят, что если они даже до земли могут нагнуться и не ломаются, не сломаются. Они у нас такие высокие стоят. И гнет их ветер со страшной силой. Ну, такая картина, я скажу вам. Ветер сильный, но небо чистое, ни одного облачка вообще нет. Вот вокруг я сейчас прокрутился. Вон солнышко уже заходит. И ни одного облачка на небе. 4 часа вечера. Ну, не дня, а вечера. А пальмы наши вот так их колбасит. Но это хорошо, потому что сейчас продует все. Старые ветки, может быть, облетят. Нет, вон дети катаются, видите, как и в майках. Ну что, Жень, не холодно тебе? А вон детки наши. Так что вот такая зарисовочка небольшая. Ну-ка, интересно, в бассейне есть волна? Хоть чуть-чуть. Но я думаю, что нет. Скоро откроется бассейн. Будем купаться. Наступит жара. По всему Сакраменто сейчас все цветет. Надо же видеть, как он налетело, сколько шишек. Все цветет. Весна идет своим чередом. Ну да, такая морось, скажем так, в бассейне небольшая. Штендер упал. Ну что, дочь? Хочешь купаться-то уже? Почистят. В общем, ролик ни о чем, ребят. Так, хотел показать вам, как дует в Калифорнии иногда. Сейчас воздух будет свежий, все продует. И не жарко. Хорошо, в общем. Весна идет, весне дорогу.
Так что, друзья, подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.